обидчивая, дерзкая, земная. Такая я шагаю по земле, завистливая, гордая, скупая, что Царь Небесный отыскал во мне. Сварливо и упрямо, злоречиво, за что привлек меня ты в чудный свет? За что умна, здорова и красива, хотелось бы услышать твой ответ. Как терпишь все мои поползновения, как умудряешься любить так, без причин, несовершенной даришь откровения, святой владыка неба Господин. Непослушанием, зараженною душою, горю от слов твоих и трепещу. Я сожалею, создана земною, и потому терзаюсь и грущу. Я 33-й год, живу тобою. Я недостойна и дышу, наверное, зря. Как я устала быть неправильной такою. Я не подарок, но я знаю, что твоя. Вдруг воздух стал густым и невесомым, каким-то вязким и каким-то неземным, таким необъяснимым и знакомым, наполненным присутствием твоим. Ты ближе, чем дыхание, я знаю. Куда-то испарился прежний страх, покой и святость с жадностью глотаю, не оставляя капель на устах. Кусочек рая я в любви твоей купаюсь, отрывок вечности с тобою в небесах. За что тобою безмятежно наслаждаюсь, ведь шла на эту встречу вся в слезах? За то, что ты открыта предо мною, за то, что ищешь у меня ответ, за то, что драгоценностью такою я дорожу. И в этом весь секрет. Обидчивая, дерзкая, земная, таких имен тебе я не давал. Небесная, любимая, святая, такою я тебя предполагал. Ты помнишь, как Авраам стал Авраамом, и как Иаков свое имя потерял? Я в человеке том лукавом и упрямом характер не один год изменял. Назвал я Симона не зря Петром и Кифой. Неужто думаешь случайно, просто так? Достаточно быть слабой и плаксивой. Ты дочь небесного царя. Я ранами займусь и сердцем тоже. Ты будешь бегать небом, не землей. Дороги эти слишком не похожи. Одной ты шла, теперь беги другой. Вот я сегодня небо наклоняю. Держи на нем всегда свои глаза. Я двери новые тебе приоткрываю. Твое гражданство — это небеса. Твое гражданство — это небеса. Слава Богу!